Невидимый мир. Из серии фильмов «Джинны». Мир невидимого. Сокрытый мир. Мы знаем о нем только из Корана и Сунны. Никто не знает об этом мире ничего, кроме того, что говорит Коран и Сунна. Аллах, Бог Господь, пречист Он и Всевышен, по милости Своей рассказал нам, что происходит в сокрытом. Вера в сокрытое — это основополагающая характеристика черта мусульманина. И поэтому в самом начале Корана, в суре Аль-Бакара, сразу после суры Аль-Фатиха, первой суры Корана, Аллах Субхану ва Тааля описывает тех людей, которые преуспеют, которых ждет успех. Он говорит: «Это Писание, в котором нет сомнения, является верным руководством для богобоязненных, тех людей, которые верят в сокрытое». Воистину, нет сомнений в этой книге. Нет сомнений в Коране. Можно быть полностью уверенным в любой информации, изложенной в Коране. Это руководство для тех, кто набожен, для тех, кто следует повелениям Аллаха. Для тех, кто верит в сокрытое, неведомое. Часть веры в Аллаха, Субхану ва Тааля, это вера во все, что Он сказал в Коране. Сокрытое — это довольно общее слово, которое затрагивает много вещей. Самое первое для мусульман в вере в сокрытое — это вера в Аллаха. Это самая великая вера, что у нас есть. Она превосходит все остальное и в невидимом, и в видимом мирах. Взгляните на столпы веры, имана, нас, мусульман. Мы верим в Аллаха, и мы верим в ангелов, при этом мы их не видим. И хотя наука сейчас не располагает доказательствами существования ангелов, ведь это предмет сокрытого, но мы твердо верим в это. Мы верим в эти создания, в ангелов, которых мы не видим. Мы верим. Мы верим в Джибриля, мы верим в Исрафиля, Микаиля и в ангела смерти. Итак, мы верим в ангелов. Мы верим в день воскрешения. Наша вера в последний день вытекает из нашей веры в сокрытое, в то, что мы будем воскрешены из мертвых. Также часть нашей веры в сокрытое — это джинны. В Коране есть сура, которая называется «Джинны». Мы верим. Слово «джин» на арабском языке однокоренное со словом, которым обозначается то, что сокрыто. Что-то укрытое от глаз, что-то спрятанное. Это сущность, которая полностью скрыта от глаз человека. Мы их не видим. Они находятся в мире, находящемся за пределами физического мира, где мы обитаем. И люди, и джинны как бы сосуществуют, но у них есть способность нас видеть, а мы их не видим. Что говорит нам о джиннах Всевышний Аллах? Что говорит нам о джиннах наш пророк, мир ему? Из того, что мы знаем о джиннах, то, что они были созданы до людей. Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал нам: ангелы были созданы из нура, света. А джинны — из нара, огня. Джинны были созданы из огня. В Коране есть несколько аятов, говорящих об этом. Наша сущность была создана из глины, воды и других элементов. Мы сделаны из тяжелого материала, а они из очень легкого. Их сущность такова, что, поскольку они сделаны из огня, они способны летать и двигаться намного быстрее, чем мы. В Коране ясно, предельно четко говорится: до того, как появились мы, уже существовали джинны. До того, как создать Адама, мир ему, Аллах создал джиннов. В Коране Аллах говорит: «Мы создали человека из плотной глины, твердой как камень, настолько, что если по ней ударить, послышится звон». А джиннов, множественное число на арабском звучит как джан, а джиннов мы сотворили еще раньше, из пламени самум. Слово «самум», употребленное в Коране, может пониматься двумя способами. Первое значение этого слова — огонь без дыма.
Огонь лишь из жара, из пламени, без какого-либо дыма. И это действительно так, потому что у джиннов нет дыма. Они созданы из огня, у которого нет дыма. Мы не чувствуем дыма, не видим пепла. Таким образом, джинны были созданы из огня без дыма. Ибн Аббас прокомментировал этот факт следующим образом. Вершина огня переливается разными цветами. Красный, зеленый, голубой, оранжевый, желтый. Там присутствуют все эти причудливые цвета. Очень интересные цвета. Ибн Аббас сказал, вот из чего они сделаны. Из самого кончика пламени. Джинны — один из видов творений Всевышнего. Аллах создал нас, Аллах создал животных, Аллах создал птиц и рыб. Также Аллах Субхану ва Тааля создал еще один тип существ, которые были названы джиннами. Особенностью этих созданий, отличающей их от известного нам мира животных, является то, что, как и человеческие существа, джинны — форма жизни, обладающая интеллектом. То есть они не похожи на диких животных, у которых нет разума. У них есть интеллект и есть свобода воли. Джинны пьют и едят, женятся и выходят замуж, заводят детей так же, как и мы. Здесь нет различий. То есть во многом они очень похожи на людей. Как Аллах создал их из пламени? Как это пламя приняло форму разумного существа? Аллах, Субхану ва Тааля, знает лучше.